я уже рассказывал о том, что сейчас веду работу параллельно над двумя книгами, которые, в общем-то, представляют собой такую контрарную пару. Одна из них носит рабочее название «Этика 3.0», приближаясь к точке невозврата. Вторая носит рабочее название «Планетарная этика в 3 шагах от будущего». В первой из названных книг я разрабатываю тему пессимистических социальных сценариев, которые станут результатами неуправляемой цифровой трансформации современного общества. И, соответственно, я разбираю те коллизии морально-нравственные, которые уже сейчас имеют место, и связаны они с целым рядом проблем, возникающих в связи с наступлением эпохи искусственного интеллекта, а также с той, скажем так, проблематикой, которая порождается гендерным дрейфом. И наоборот, в книге «Планетарная этика в 3 шагах от будущего» я работаю над вопросами внедрения базовых норм планетарной этики, в частности, в сферу институционального управления, которые должны очень существенно преобразить сознание современного человека и привести его в уровень того человека будущего, о котором мы говорили вчера. И здесь меня посетила очень важная мысль, когда мы уже 2 полноценных дня провели на природе, провели, в общем-то, в уединении, не сталкиваясь с какой-то враждебной энергетикой, меня посетили мысли об идеологии мира. Что мы видим сейчас? Целый ряд государств строит свою официальную идеологию на идее войны, на идее противостояния, на идее конфликта, на идее отстаивания каких-то эфемерных, собственно говоря, прав. Так вот, идеология войны – это абсолютно паразитарное мышление. Почему? Потому что на идеологии войны очень легко можно набрать себе в копилку очки за счет чужих заслуг, за счет заслуг не собственных, не личных, за счет отсутствия личной ответственности в бытии. Что такое в этом смысле идеология войны? Когда мы готовы гордиться чужими достижениями вместо своих, когда мы готовы гордиться предками, когда мы готовы гордиться командирами, когда мы готовы гордиться оружием, в том числе оружием массового уничтожения, когда мы готовы гордиться преимущественно эфемерной фигурой национального лидера, вместо того, чтобы нарабатывать собственные услуги обществу, собственное предложение созидания, собственное предложение гармонии, собственную миссию мировыстроения в будущем в связи с теми глобальными рисками и угрозами, которыми он уже сейчас чреват. Наоборот, идеология мира очень сложна, потому что для нее приходится изрядно потрудиться самому. Идеология мира не предоставляет возможности скрыться за чужими спинами. Идеология мира не дает возможности сыграть в игру на чужих козырях и остаться анонимной фигурой, уйти от ответственности, скрыться за круговой порукой. В идеологии мира каждый должен стать творцом, каждый должен стать созидателем, каждый должен стать партнером всех остальных. Будущее – это мир социальных лайков. Будущее принадлежит людям-созидателям, людям-миротворцам. И миротворчество – это одна из базовых тем нашего проекта Global Union 2050. В рамках идеологии мира каждый из нас берет на себя ответственность за хотя бы проработку маленького участка гармонии с целью достижения этой гармонии. Так вот, идеология мира трудна, друзья мои. Она требует от каждого из нас вклада. И здесь уже не скрыться за великими предками, за их фанерными портретами, за памятниками, обелисками. Каждый из нас должен стать героем. Но это герой, который воюет не с другими, не с себе подобными.
Он воюет в первую очередь с собой, с тем злом, носителем которого он является. Совесть. Вот наша базовая черта, вот наше базовое отличие, вот то, что делает нас человеком. А это непримиримая война за злом в себе. И это движение, пожизненное движение против этого зла, за установление тотального мира в себе. И как носитель мира, как носитель созидания, каждый человек в общество вносит свой вклад. Это очень сложно. Но не я один об этом говорю, и сегодня люди будущего группируются вокруг этой идеи. Идея о том, что только общее благо может дать благо конкретному человеку, конкретному индивиду. А счастье конкретного индивида является мерилом социального успеха, мерилом величия каждой страны, каждого государства. Что мы вкладываем в понятие «великая страна»? Мы об этом говорить не будем, мы будем говорить о том, что нужно вкладывать. Благополучие частного человека, благополучие маленького человека, его ощущение себя в безопасности в мире, его ощущение себя в ресурсном состоянии, когда он готов творить, когда он хочет заниматься созиданием, а не просто отбывать какую-то повинность.